Доброе утро. Такой газончик у меня. Так, сегодня у нас первый проект по Water Damage Restoration. Несколько месяцев назад мы начали эту работу, и вот сегодня она дала плоды. А это у нас главный начальник Александр. Привет. Наслаждайся. Кофе? Так. Уборка улица, да? Разве? А сегодня там что-то написано. Сегодня четверг. Потом Tuesday. вторник? Да. Сегодня мы... Блин, вот наш был, извини, что тебя перебиваю, так назвать, да? Вот это то же самое, что по-русски бы было четверг и четверг. Блин, да я никак не могу запомнить. Типа четверг это был во вторник, а четверг это был в четверг. Одна буковка разница. Мы сегодня делаем демо. Так, вот это нам нужно. Типа самых инструментов нужно по минимуму. То есть чем пилить, чем ломать и саморезы вокруг. И убираться. И убираться, да. Если убираться, я метелку оставил уже. Но я тогда возьму тебя пока это. Она, да, конечно. Должна помыть там то. Да не, ничего страшного. Надо будет взять отсюда. Так, давай, команда, что делаем? Надо из машины вещи выложить. Освободить место для оборудования. Так, ребят, а я буду сейчас собирать вот эти штуки. Вот они. Чик-чик-чик-чик. Значит, мне нужен сегодня будет один air scrubber. Так, ну давайте издалека начнем. Значит, air scrubber нужен для того, чтобы чистить воздух. У него через одну дырку всасывает, через другую выплевывает. Через эту выплевывает. Значит, если там обнаружена плесень, мне нужно будет подсоединить сюда вот этот хобот и вывести его наружу так, чтобы это работало как постоянный всос из места, где ты работаешь, и воздух выплевывался на незараженную территорию. Тогда создается постоянный вакуум внутри первого помещения. И это приводит к тому, что споры из-за этого вакуума не могут лететь из помещения. То есть воздух только двигается все время внутрь, и через все щели внутрь, никогда из. Вот. А это dehumidifier. Ну, с ним вы уже знакомы, наверное, в какой-то где-то. Я, может, показывал, не показывал. Может, скорее всего, и не показывал даже. Ладно, в общем, dehumidifier. Воду из воздуха достает. А, вот там и лежат эти фены. Air mover называется. Смотри, ну мы будем укрывать все бумагой, как у Джеффри мы укрывали красиво. Бумага есть? Купить. Укрывать все бумагой. Залепливать щели блютейпом. Вырезать гипсокартон. Вынимать изоляцию. Ну, мы маски возьмем сейчас. Все. Срезать, ну, все саморезы, чтобы полностью подготовить для работы. Надо шуруповерт взять, потому что некоторые сможем выкрутить. Этот предполагает использование его в отношении потолка или пола. Ну, можно его прям вертикально вверх направить или вертикально вниз. Подожди, дай чикнем его. Хорошо. Ощущение от этого корда, как это, провода, кабеля, очень качественные. Вот прям такое ощущение, что он реально, ну, в общем, не постеснялись сделать. Химозу надо взять. Здесь хорошая герметизация. Угу. Если я свет вижу сквозь щель, это как можно назвать? А чуть не дует. Вот здесь на самом верху? Угу. Итак, в общем, мы, значит, ребят, с вами что предполагаем? Что на случай, если мы сейчас начнем снимать... Ну, кстати, да, гипсокартон нужно здесь вырезать будет, здесь вырезать надо. Если мы начнем снимать и выяснится, что там плесень, то уже будет поздно. Ну, то есть мы предполагаем, что она уже там есть, делаем все основные моменты, предполагаю, что она там будет. Значит, вот эти вот, например, жалюзи нужно снять, потому что они там такие, в общем, на них плесень насадит, не дай бог, и потом их не отмоешь. Поэтому Александр нам сейчас поможет снять эти жалюзи. Значит, у нас будет здесь вот это вот zip entrance. Он делается на этой стороне. Сначала приклеиваешь masking tape, blue tape к триму по всему периметру, а потом к этому blue tape приклеиваешь пластик с помощью duct tape.
У нас будет двое таких ворот. Чтобы в туалет не считался территорией для работы, потому что если оставить ее как открытое помещение, это нужно учитывать как площадь рабочую. Почему мы не можем просто закрыть? Зачем нам туда молния? Нам нужно будет туда входить и заходить каждый раз, каждый день. Зачем? Потому что туда будет направлен слив воды. Нужно будет проверять. Хотя, может быть, можно наклеивать тейп каждый раз туда-обратно, да? Так, может, даже лучше и дешевле будет. Так, ребят, ну вот мы, значит, все подготовили. Это Air Scrubber. Штука, которую я включу, она будет шуметь и фильтровать воздух. Вот здесь у нее всос. Почему снизу так неудобно? Ну ладно. Вот это у нас всос, это у нас высос. А вот. Чтобы всем нам было легче дышать во время работы, используется это. Как я говорил, если, например, мы обнаружим плесень, нужно будет делать negative pressure здесь. Соответственно, вот этот всос подключается к хоботу, выводится наружу, и, соответственно, он отсюда сосет воздух туда. Сейчас по новой отмеряю уровень влажности, чтобы понять, где мы отрезаем. Вот здесь, значит, отметка и стрелочка направо. Значит, ну, чтобы для удобства. Здесь нормально, но нам лучше стат, поэтому стат ищем правее от полосочки. Заканчиваем процесс демолишена. Разобрали уже, выпотрошили весь утеплитель. Сейчас уборку делаем. Вот, сейчас подметем. Я немножко попшикаю химозой в нескольких местах. И поставим оборудование и поедем домой. Саш, ты устал? Нет. Нет? Я же поел нормально. Поел На нормально. второй объект едем, да? На второй объект едем, да. Отлично. Так, ну ладно, я когда бормотуху разводить буду тогда. Так, а мне еще надо наверх слазить, убедиться, что сухой утеплитель там. Сухо? Сухо. Так, еще один давай. Фен. Много не мало. Быстрее высохнет, да. Так, ребят, вот, значит, есть специальная формула подсчета, с какое количество нужно сушильных предметов. Значит, по этой формуле на эту картину вообще нужно сколько? Порядка 3 фенов. Вообще какое-то маленькое количество. Ну, в общем, я в это не верю. Здесь у нас территория, конечно, гораздо больше. Значит, один фен у нас ставится в данном случае на потолок. Так, где у него лицевая сторона? Наверное, вот это. Так, надо освободить. Так, направляю его на потолок. Отсюда вот туда наверх будет дуть. А там вот мокрое, что вы видите. Я уже обрабатывал противоплесневой штукой. Плесени там нет, но потенциально такие места опасные, типа влажные, может, чуть-чуть потемнели. На всякий случай обработал. Вот эту нижнюю планку все обработал. Так, проверяем. Сюда дует? Или сюда? Наоборот. Да? Все-таки наоборот. Вот эта штука уже болтается, чик-чик, значит, что дует куда надо. Так, ну все, мы все закрыли, заделали. Вот это вот сейчас я наклею здесь. Значит, мы сделали. Сейчас я для эстимейтора запишу видео, как я ухожу отсюда. То есть он будет считать количество ступенек, наверное, я не знаю. Разберемся. I'm going down. 1, 2, 3, 4, 5. 31, 32. And that's garage. Александр, каковы ваши впечатления? По поводу чего? Вы сегодня знакомились с, поверхностно, поверхностно углубленно с demolition process, с этой самой разборкой. Какие впечатления? Да,
Ну, разбирать-то мы разбирали уже, сложностей никаких нету. Единственное, что на стене была фанера, которая нам... Реально мы часа 3, наверное, фанеры потеряли. Просто стена, которая там, сколько она? 2,5 метра на 2,5 мы потратили часа 3 на удаление этой фанеры. Фига себе. Что, реально прям? Да, реально. Офигеть. Ну, ты уехала сколько? В 12 чем-то. Я... Вот весь потолок, ну, грубо говоря, примерно то же самое. Там за счет углов, может быть, даже чуть сложнее, как бы было, ну, больше. Ага. Я его удалил за полчаса весь. И еще там минут за 10 выключил все саморезы, выбил все гвозди. Угу. Вот. А этот, ну, мы часа 3 разбирали. Вот. А так а что? Вот мы закончили с тобой разбирать в 5 часов. Без 5, по-моему, или без 10. Ну, там еще надо сказать, что включена была в это время уборка, Ну, пылесосить. да, Ну, то есть это не просто Не, мы же фанерой. уехали с фанерой, закончили, уехали. А потом мы приехали, еще носили все и пылесосили уже потом, после обеда. Типа, я просто не верю, что было 3 часа. 3 часа. 3 часа мы пилили эту херню, вытаскивали гвозди, пытались ее выбить. Да. А вся проблема в том, что у меня не было инструмента, этого гвоздодера, который вот прям помог. Специальный, да. Я вот сейчас его купил. Мы заезжали в магазин за пакетами для мусора дополнительными. Я купил его на всякий случай. $20 стоил. Сэкономил бы нам минимум 60% времени. То есть минимум. К сожалению, у нас его не оказалось под рукой. Первый день проверки оборудования. Так, ребят, если вы слышите, сейчас показывает, что относительная влажность внутри помещения 26%. Это очень сухо, это очень хорошо. Сейчас наша задача проверить, как себя чувствует древесина. С помощью сверхчувствительного датчика под названием левая рука Александра мы проверяем. О, водичка. Давай сначала попробуем пинлесс. Ага, Enter. И просто прикладываем. Ну, проверяй. А теперь найди место, где средняя сухость. Так, закрывайте. Значит, что мы обнаружили сейчас, ребят? Мы, значит, обнаружили какую ситуацию. У нас, я еще потру от плесени щеточкой, попрыскаю. И все. Еще день-другой посохнет, и можно заканчивать. Сейчас мы еще кое-где пошоркаем и попшикаем химией. Так, в принципе, все нормально уже подсохло. Единственное, где я нашел до сих пор еще остаточную влажность, это вот в этой штуке. Но мы, наверное, ее просто сломаем. Ну, то есть вот эта вот фигня. О, вот это надо будет еще проверить. Проверь, пожалуйста, Саш, вот эту. И может ее просто вообще уберем. Сухо, да? Да. А вот тут капельки. Вот эта трубочка выводит воду. И сюда она вся сливается. Тут написано 2 унции на галлон воды. Это, конечно, выглядит как несерьезно. 2 унции это вот вообще кроха. То есть у нас будет Вот смотри. четверть унции. 6 унций, а галлон ты представляешь, как молоко. Бутылка. Ну вот, я немножко по-своему разведу, потому что ничто из-за этого не пострадает. Ну, понеслось. Из хороших новостей, что как хлорка не воняет. Да, пахнет приятно. Сейчас ты научишь. Не пытайтесь повторить это дома. Мы это здесь оставим или в машину заберем? За машину заберем. Почему не знаю? А то больше наберем. Единственный минус у этой штуки, у нее разбрызгиватель не настраивается. То есть он как бы стреляет этими псыками, не распыляет. Инструкция, но я почему-то не могу себе позволить развести ее так жидко, как предлагается в инструкции. Это можно списать на professional judgment. То есть такой термин есть действительно в строительстве, когда ты не соблюдаешь стандартную процедуру почему-то. Ты можешь это сказать, был типа professional judgment.